Почти 1,5 миллиона рублей выманили у Амички мошенники под видом инвестиций. Часть этих средств потерпевшая взяла в кредит. В полицию обратилась 52-летняя женщина, рассказала, что ей позвонили и предложили работу в сфере финансовых инвестиций. Пробный депозит предложили небольшой – $100. Затем, рассказывая про рост котировок и обещая несметные богатства, мошенники уговаривали жертву пополнять счет еще и еще, внося наличные через банкоматы разных банков. В итоге Амичка отдала злоумышленникам 1 400 000 рублей. Начали пополнять, в общем, за 2 недели. И кредит взяла, и все сбережения, которые были, вот так вот их загоняли. Давали номера, куда переводить, номера счетов в банке, телефоны, все полностью подноготную, кому переводишь. Но говорили о том, что это переводится на обменник.